Добрый солнечный день. У нас сегодня референдум по поводу строительства атомной электростанции. Везде вот такие плакаты, баннеры расклеены. В 2022 году МАГАТЭ одобрил план строительства атомной электростанции на территории Казахстана. Тот же год, 2022, было рассмотрено место в поселке Улькен Жамбылской области на берегу Балхаша. Балхаш – это жемчужина Казахстана с мировым значением. Одно из чистейших озер мира, чистейших озер планеты. И вот в поселке Улькен Жамбылской области в 2022 году было решено с разрешения МАГАТЭ строить атомную электростанцию. А референдум проходит сейчас, сегодня, прямо вот в эти минуты. 6 октября 2024 года. Я уже проголосовала. По традиции сходила, проголосовала, но как человек, который не просто помнит взрыв на Чернобыльской атомной электростанции, а который находился в непосредственной близости от этого объекта, я прекрасно помню, как это было и что происходило в те дни. Сейчас, в 2024 году, мои кости болят, потому что я была облучена в Чернобыльской зоне отчуждения. И все мои болячки происходят оттуда. Мои кости сейчас совпадают по виду и состоянию с костями 86-летней бабушки. Мне 47. Но по виду и состоянию моего тела мне 86. Диагнозы, которые мне уже поставили, обычно ставят бабушкам за 70. Когда мы вернулись из гостей, мы были у бабушки в гостях. Первое, что произошло со мной, у меня выпали волосы. Я уезжала отдыхать к бабушке с гривой шикарных, кудрявых, толстых волос. Вернулась я оттуда с тоненькими волосиками, которые высыпались. Меня за это ругали еще в школе. Потом у меня были проблемы на работе. И каждый раз, когда меня увольняли, мне говорили, что от тебя слишком много мусора, от тебя слишком много волос в офисе. Когда я родила, я облысела полностью. По ночам, первые 2 месяца после возвращения от бабушки, мама заходила к нам в спальню и хотела нас ругать, потому что у нас очень ярко светил свет.
синий свет непонятный. Мама думала, что в комнате мы с сестрой прячемся под одеялами и читаем книжки с фонариками. Хотя фонариков у нас в то время не было. Фонарики появились в 90-х, когда стали отключать свет. А в то время мама заходила в комнату, снимала с нас одеяло и ужасалась, потому что мы сияли по ночам. Это длилось очень яркое сияние в течение 2 месяцев. Сестре было 16, ей диагностировали зоб. Все считали, что меня миновала эта проблема. Но когда я стала подрастать, эта проблема меня настигала в разное время с разной силой. Сначала плохо росли волосы, потом возникли проблемы с репродуктивной системой. Я лечилась в течение 10 лет для того, чтобы иметь возможность зачать ребенка. Теперь мои кости представляют собой губку, губчатое вещество. В 21 год мне поставили диагноз остеопороз. Этот диагноз ставят бабушкам за 80. Я слишком хорошо помню историю Садако Сасаки. И это никогда не забудется. Я слишком хорошо помню историю закрытия Семипалатинского полигона. Я слишком хорошо помню, что произошло со мной. Мое тело не дает мне забыть. Теперь в стране, где борьба с коррупцией принимает какие-то странные формы, когда рассматривается возможность злого умысла или неумысла в случае воровства государственных средств. И если раньше мы брали пример с Сингапура, то сейчас примеров в виде Сингапура у нас нет. Мы смягчаем карательные меры в отношении коррупционеров. Не надо напоминать, что произошло при строительстве выставки Экспо в Казахстане. Несколько раз были сворованы средства, которые были выделены на строительство Экспо. Теперь нам предлагают построить атомную электростанцию с привлечением иностранных строителей. То есть на строительстве этой атомной электростанции будут работать не местные, а иностранные специалисты. Обслуживать ее будут тоже иностранные специалисты с высшим образованием. То есть сами себе мы не можем доверить ни строительство, ни обслуживание. Как в таких условиях я должна проголосовать? Я не хочу, чтобы были украдены средства. Я не хочу, чтобы была допущена авария. Я не хочу, чтобы была испорчена жемчужина Казахстана. Место, которое может развиваться как туристское, хотят превратить в атомную помойку. Я не хочу, чтобы ветер, которого очень много в Казахстане, и который можно использовать как альтернативный источник энергии, принес
атомный пепел в мой дом. У меня все. Всем спасибо.